Всем привет, с вами я Сэм, и сегодня мы играем в Deadbolt. И сегодня у нас новая миссия. Сейчас быстренько, вот все, мы опять у себя дома. В принципе, все одно и то же, как и в каждом видео у меня. Миссия. Нажми Intel Candle. Некий диалог. И снова выбираем миссию себе. Так, вот, какой-то у нас стрёмный зомбик. Ух ты, ребята, какой дом-то. Это все, что? Это все, что какой есть? Вы бугимен. Мы должны сейчас содействовать как бугимен. Тихо, тихо. А я понимаю, нас сейчас спалили, да? Тогда давайте... Вот, заново. Давайте заново. Заново, вот правильно. Хочу, давайте заново. Просто давайте заново. Вот так, четко убили. По-тихому, тем более. Это, видимо, у нас таймер. Так. Бугимен. Так, сюда. По-тихому. Вот так вот. Ух ты. Надо бы вот этого убить. Вот так вот. Стоп, а если я сюда вылезу? Блин. Фух, успел. Так, я же бугимен, нужно все по-тихому. Ай, вот все, все меня заметили. Вот так вот. Я что-то думаю, что если миссия называется Бугимен, то тут нужно... Ой, фу. Тут нужно этот... Все по-тихому, я тут всех спалил. Здрасте. Взять новый пистолет. Вот так вот. Непослушный мальчик. Стоп, нужно еще вот это выбить, пока не забыл. Ку-ку. Ку-ку. Ква-ква-ква. Тут. Так, все наверх. Hello! Да умришь ты. Ты замолчи. Так, а это я не знаю, кто это, ну я его боюсь. Вы кто? Так, это какой-то есть. Понятно. Тэнкс. Yes. Сюда. И дальше выходим. Отсюда. Тун-тун. Опять не истратили мы с вами этот. Пом. Все. Салют. И все. Вы бугимен. 58, даже меньше. А, еще минус 1, да? Ну, в общем, так мы прошли с вами еще одну миссию. О, стоп. Добавилась эта штука. Все, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем.